И я просил, я за него молился. Его я боль испытывал в себе, но ничего я этим не добился. А смерть к нему подкралась уже. Остановись, негодная, не делай зла. Ты не должна его забрать совсем с собою. Ты дрянь и подлая, за ним уже пришла. Зачем глумишься ты над светлою душою? Скажи мне просто, кто тебя послал? Пророчество, что все хотят, так духи. Он наш кумир, талант и идеал. А ты пришла его забрать просто от скуки? Да ты вообще, видать, не слушаешь меня. Косишься, дело делаешь бесстыдно. Вот и молебну заказали среди дня. Иосифа ты забираешь, как обидно. Смотри, как жить, еще бы он хотел. Он нас любил, любил страну большую. Иосиф для России и для нас он пел. Любил он нас и родину святую. Не пощадила смерть коварная его. Сегодня августовским днем в потоке солнца его душа спокойно теплится еще. Еще не улетела из родных оконцев. Сегодня скорбный вечер настает. Все понимаем о большой утрате. И память об уходе кто-то уж всплакнет. О светлом его навсегда таланте. В эпохе дней, а он пел для людей. Помог он многим и на сцену вывел. Он пел в горячих точках средь страстей и честностью своею просто двигал. Взойдет на небо ясная звезда туда, где остальные звезды светят. Прощай, Иосиф, ты наш навсегда. Ушел ты от завистников и сплетен.